Здравствуйте, мои дорогие друзья, представители знака зодиака Близнецы. Второй прогноз, знаки судьбы. События до конца января 2026 года. Кто-то может спросить, а почему так далеко? Но все же, давайте узнаем, что случится, что произойдет на этот срок, буквально начиная с ноября 2025 и по конец января 2026. Давайте узнаем, что скоро случится или произойдет, или, я бы сказала, что скоро будет меняться. И этот период жизни может быть отчасти сопряжен с тем, что вы уже когда-то проживали. И это приходилось, все это связано с Ураном, потому что именно в ноябре Уран переходит из вашего знака назад в Телец. Ну, приблизительно на полгода, до 26 апреля 26 года. И потом уже окончательно перейдет на 7 лет ваш знак зодиака. Но тут еще и ретро-движение. Именно переходит из вашего знака в Телец в ретро. И это какая-то прежняя история. Поэтому если мы вернемся в ретро-движение или обратное движение Урана, то это соответствие осень 2024 и как кульминация ноябрь-декабрь 2024 и январь 2025. Вот какая-то ситуация, или это было как взаимоотношения, или контактные лица. Может быть, это касалось работы, где-то денег, ваших планов на будущее. Но была какая-то кульминация. И вот что-то либо с людьми, либо с работой. Ну, отчасти, понятно, финансами. Что-то может напоминать, заставляя нас несколько перестроиться. Хотя я должна сказать, что для вас, мои дорогие близнецы, это доброе время. И кто, как не вы, может именно себя перестроить быстро, вы гибки. Но и в плане скорости у вас тоже все в порядке. Вы не застреваете в каком-то одном месте, в одном пространстве. Ваша, видимо, душа просит вот этого подъема или вот этой легкости. Поэтому вам эти переходы, как никому другому из знаков зодиака, сделать достаточно просто. Хотя вы можете это ощущать, конечно, по-разному. Мы все разные. Возможно, в этот период правда какая-то неожиданно откроется, что-то прояснится, придет нужная информация. Словом, давайте узнаем, куда заведет судьба. Знаки судьбы как подсказки. Что вам нужно услышать или важно знать? Возможно, существуют четко те сферы жизни, где вам придется принимать важные решения, чтобы жизнь ваша пошла с правильной ноги. Для кого-то из вас могут быть подсказками, ну, как обустроить свою жизнь на последующие 7 лет, исходя из того, что с вами происходило буквально этим летом. С 7 июля и до 8 ноября, мои дорогие. Вот давайте узнаем, что вы вычеркнули из жизни, а оно вернется. Все-таки жизнь в стиле ретро, это значит какое-то дежавю, это то, что нам хорошо знакомо. Или кто нам хорошо знаком, может быть и так. Так вот, что же там вернется из хорошо знакомого? В чем вы поставили точку, а оказалось вовсе и не точка. Продолжение следует, запятая, многоточие. У каждого что-то свое. И что прояснится, наконец, да? Какая истина, правда открывается, с чем вы будете, может быть, определяться. И 3 знака судьбы. Первый. Куда заведет судьба? Или основные энергии, чем вам придется заниматься, может быть, чему уделять внимание. Что вам хотят передать высшие силы или что именно нужно услышать как знак судьбы. 3-й знак судьбы. А дальше что? Да, что за этим следует? Что будет дальше? Какие возможности перед вами открываются? Итак, что ж вы там могли уже вычеркнуть? Паш мечей. А вы уже, может быть, даже прежде приняли решение в отношении конкретного человека, конкретной персоны. Может быть, прежде вы уже сами себе наметили какой-то план. Вот пойду туда, а вот туда не пойду. Вот явно тут направление, оно всегда присутствует. Может быть, это была какая-то ситуация, которая связана с детьми у вас уже, да? Может быть, даже взрослыми детьми, может быть, и внуками. И как подрастающее поколение тут тоже может менять планы. И вы были, может быть, в какой-то зависимой ситуации, мои дорогие. Вполне вероятно и такое. Но, знаете, мы тут ищем правду и истину, и мы ее находим. Поэтому правда действительно какая-то открывается. Или вы можете изменить мнение о конкретном человеке.
Может быть, вы увидите, как, знаете, с другого ракурса, с другой позиции. То, что вам или обещали, или пусть это будет даже строиться в отношениях, ну, с ближайшим окружением, а то и даже где-то из родственников. То, что вам транслировали до этого времени, вот здесь вы тоже можете что-то пересмотреть. И то, что прежде вы отказывались, ну, может быть, по какой-то причине вам пришлось вот как раз почти год тому назад себя перестроить. Или, может быть, мои дорогие, вы участвовали сами в жизни кого-то. Здесь вам, может быть, и захочется, опять же, это реорганизовать. С чем это связано? Вот интересно. Меняем направление, по сути-то. Самая, наверное, лучшая карта в этой колоде у нас Таро снов. Чаромаркете, кстати, не сказала. Но вот доверять себе, своей интуиции. И интуиция – это интеллект, это по вашей части, и пережитый опыт. Вот все то, что мы с вами сейчас говорили. Древо жизни, как древо сферот. Полный баланс. Вот вы что-то могли вычеркнуть, и, может быть, вам, или наоборот, может быть, кто-то согласился, а потом пошел какой-то дисбаланс. Может быть, так. Или были прежние сомнения по какому-то вопросу, а потом развернулась ситуация, ну, вот уже тем образом, которым вы уже как будто прошли, прожили, и, может быть, вы о чем-то сожалели, но вот теперь у вас тогда возвращается отчасти где-то спокойствие, или то спокойствие, которое в вашей душе, уверенность, я бы сказала, к вам возвращается, мои дорогие, и стабилизация, может быть, и вопросов финансов, и конкретно вопросы вашего дома, места пребывания. Вот как древо жизни, это вы сами, ваши планы, но еще и место пребывания. Это ваша стабильность, а слово «стабильность» включает в себя и материальную составляющую, буквально, да, наш дом, но и вопрос, откуда к вам приходят деньги. И, может быть, и дополнительные заработки. Очень символично, потому что для вас на 2026 год, и особенно когда Уран перейдет в ваш знак зодиака, это новые возможности открываются. Для вас нет ничего невозможного. Причем это, знаете, ближе, чем вы можете подумать. Может быть, прежде, кстати, Паш мечей для кого-то будет означать, что вам было сложно сделать выбор. Ну, теперь тогда, ну, действительно, и либо информацию получите, либо конкретного человека узнали лучше, или он для вас открылся с какой-то другой стороны. И вот прежде мы говорили никогда, а теперь мы можем словно высшие силы благодарить за то, что человек конкретный в нашей жизни присутствует. Вот даже и такая может быть метаморфоза. Вот интересно, в чем же вы поставили точку, а оказалась запятая. Вы отказаться могли от, к примеру, от какой-то работы или поступления финансов. А теперь вы можете переиграть, что да нет, мне самому нужно или самой именно этот вариант как будто продумать, прочувствовать. Вы могли отказываться от каких-то взаимоотношений или взаимопонимание было утрачено. Тут и всегда недостаток. А потом вы понимаете, да нет, тут опять же надо что-то переиграть. А вот очень интересно, что это такое. Всегда недостаток. То есть, вы знаете, по сути дела, это мы совершили какую-то ошибку, и мы ее действительно хотим переиграть, изменить направление, чтобы жизнь наша приняла какой-то правильный смысл, ну или пошла с правильной ноги. Набрать собственную силу. Как ресурсность по части финансов, ну так и буквально осуществить какой-то свой план. Может быть, мои дорогие близнецы, мои дорогие девочки, иногда эта карта как карта женской силы, и это ваше притяжение, или когда вы притягательны для противоположного пола. Может быть и так, мои дорогие мужчины, есть какая-то важная женщина, которая не дает о себе забыть. Вот как будто так. Я вполне такое могу допустить. И если мы тут так безапелляционны, то мы потом отчасти можем жалеть. Вот есть такой момент. Но тут еще, знаете, не все так однозначно. Почему? Потому что есть у нас не только знак льва, да, который в левом верхнем углу. Это сила желаний, намерений. А есть еще у нас буква иврита Тет. Змея. Конечно, змея это может быть страстная любовь. Иногда это очень даже символизирует, да.
А с другой стороны, вот я только что сказала, что пересматриваем окружение или отношение к кому-либо, чему-либо. Ну вот в основном, наверное, кому-либо. Либо это побудительный мотив через личную жизнь, когда мы хотим быть с кем-то, может быть и так. Или когда мы вынуждены принимать мудрые решения, потому что обстановка какая-то неоднозначная. Включить змеиный режим. Но это точно вам придется для того, чтобы в каком-то многоточии или то, что у вас сейчас, мои дорогие, может быть, продолжается, кстати, и отдаленно напоминает либо мысли, либо какую-то ситуацию, о которой вы как минимум точно думали. Может быть, и было по пажу мечей, у вас было желание сменить направление, но по какой-то причине вы это не сделали или не могли, тут у кого что, или что-то пошло не так. И вот теперь вот мы понимаем, что нам тут нужно что-то либо переиграть, либо адаптироваться к чему-то. Жрица. Тайная любовь, страстная любовь у кого-то конкретно будет так, которая для вас казалась нечто чем-то таким разрушительным, но притяжение оно никуда не делось. Вот такое, мои дорогие, может быть. И может быть, тут вы на что-то прежде не решились, а вот теперь вы об этом задумаетесь. По аркану жрица в этой колоде, конечно, опять же нам об интуиции, о знаниях. Мы учимся себе доверять, мои дорогие. Ну, наверное, тут учиться слышать подсказки собственной интуиции, это не есть, знаете, застрять там в какой-то ненужной философии. Нет. Но это, знаете, как на пару шагов вперед просчитать что-то, уметь увидеть, рассчитать свою траекторию на более долгий период, потому что у нас здесь Луна в левом верхнем углу, а в правом верхнем углу у нас верблюд, как бы значение, гемель. Верблюд – это выносливое животное. Вот какая-то есть составляющая. Пусть это, да, мы спросили, в чем вы поставили точку, а это возвращается. Вот какая-то история, которая по части заработка, а у кого-то может быть по части взаимоотношений. И она может быть, с одной стороны, связана с конкретным человеком, может быть и так. А с другой стороны, ведь аркан сила может еще и говорить о том, что вы когда-то приняли неправильное решение. Или вы где-то расслабились, думая, что я все контролирую, а тут возьми и все перевернись с ног на голову. Это, знаете, ключи, как они находятся в тени. Вот теперь, в зависимости от этой ситуации, у кого тут что, два старших аркана, тут явно на вас влияют внешние силы, внешние события. Или те силы, которые, может быть, на вас уже оказали какое-то воздействие, заставили вас изменить направление или что-то передумать, перестроить. И вам потребуется еще, мои дорогие, как минимум достаточное количество сил, потому что, Гемель, вам еще предстоит пройти какой-то путь. Для того, чтобы устранить как вот это недопонимание, ну так еще и, может быть, для кого-то конкретно финансовую брешь. Задачи по финансам. И в итоге выйти победителем. Тут как будто нужно, знаете, новое качество жизни через финансовый успех. Вот конкретно так. Вы поставили в чем-то точку. Может быть, это как сфера деятельности, сфера занятости. Ведь может быть такое по аркану сила, что это и вы теперь больше настроены, хотя вы и так дипломаты. Но, может быть, вы от чего-то прежде отказались. Или вы подумали, что, ну, это какие-то враги, это что-то несерьезное. А тут вы вернетесь, опять же, к какому-то проекту, потому что вы увидите возможности, где прежде вы их не видели. И это будет для вас означать финансовый успех, финансовый прорыв, получение буквально денег и стабилизация. А для кого-то поддержка высших сил. И очень символично, что здесь у нас получается Луна в Тельце. Луна часто олицетворение наших близких, нашего дома, тех людей, кому мы доверяем, кого мы любим и кто любит нас. И очень символично Телец – это тот человек, ну или Телец, конечно, тут и финансы, безусловно, в первую очередь, но это какие-то правильные решения. Не случайно нам правильные решения и дипломатия. Дипломатия – это как ключ всему. Обратите внимание, человек нам как будто подает этот ключ, как будто протянул руку и говорит: возьми. Знак весов, мои дорогие. Договариваться.
уметь вот эту дипломатию использовать на благо самому себе, своим близким. Но дипломатия – это как ключи к решению всех вопросов, мои дорогие. Это правда. И тогда будет и стабилизация, и решаться вопросы по части дома, ну и где-то по финансам. Может быть, пробовать разные направления. Вот я для кого-то и так могу предположить, но у каждого что-то свое. Но явно благополучие финансовое, ну, в основе лежит, это правда. Но и договариваться придется или пройти какой-то фарватер, потому что два старших аркана среди тех событий, может быть, неожиданных обстоятельств, когда вам придется с чем-то определиться. А вообще, я бы сказала, идти туда, куда зовет ваша душа. Вот как-то так. Ладно, что прояснится, какая правда откроется? А вот какие-то враки прояснятся, правда, иллюзии какие-то, знаете, как спадут в один раз. Вот или, знаете, вот мы говорим, розовые очки, да, розовые очки бьются стеклами внутрь. Может быть, мы раньше что-то думали, или наши предубеждения, наша в чем-то уверенность. Может быть, как мы были даже убеждены, что мы уже какую-то ситуацию стабилизировали, а нам здесь говорят, да нет, тут вот опять же будет что-то меняться. А вообще эта карта еще прокрастинации, когда мы не можем сделать выбор. Вот что прояснится, какая-то действительно ситуация прояснится, когда становится этот выбор очевиден. Путаница уходит. Точно. А тут, знаете, с одного известия может много какой путаницы уйти. Или, знаете, это как клубочек. Потянули за одну ниточку. Главное найти, вот как, да, правильно потянуть эту ниточку. И потом это вот колесо истории для нас раскрывает какой-то сюжет, и мы понимаем, может быть, и какие-то собственные ошибки. Но, с другой стороны, мы понимаем, что медлить нельзя, мои дорогие. Посмотрите, если это, ну, где-то пауза, нерешительность, сложный выбор, какая-то путаница, а это полный вперед, причем на полной скорости, внезапно, быстро, мы что-то не можем отложить на потом, нам нужно действовать или принимать решение прямо сейчас. Но восьмерка жезлов – это в некоторых колодах карта трансформации, и все-таки это какие-то либо бумаги, либо известия, важные звонки, важные контакты. И вот это все постепенно и проясняется. Это как мы выруливаем на обгон. Совершенно другое качество жизни уже отстраиваем. Может быть, какие-то зависимости у каждого свои, да? И зависимости разные бывают. Кто-то из вас трудоголик. Среди вас очень много трудоспособных людей, причем таких настойчивых, въедливых. И поэтому вы достигаете своего успеха. Это правда. Ну, наверное, трудоголиком это тоже быть нехорошо. Нужно правильно распределить режим труда и отдыха. И, может быть, вот тогда для вас эта карта будет говорить: ты немножко так ослабь поводья. То есть ты себя уже где-то загнал. Ты, ну, знаете, вот говорят, как белка в колесе. Вот, да, активности много, движения много, но ты именно как та белка, а у тебя сейчас что-то раз и перевернулось. Тебя как будто пространство, вселенная переключает на другой вопрос. Для того, чтобы ты вышел из этого колеса. Хотя для кого-то вредные привычки. Мы все разные. Но зависимость, вот какая-то зависимость, она должна быть преодолена. Это то, что прояснится, или это то, что откроется. Вот нам придется выйти из этой клетки, мои дорогие. С чем это связано? Башня. Трансформация. Вот какую-то трансформацию мы не можем отменить. И, может быть, да, вот были какие-то предвестники, мои дорогие. Но, наверное, как судьба срывает все то, что было замаскировано, или то, что было скрыто. Кстати, аркан жрица. Слушайте свою интуицию. Здесь судьба может открыть и ваши какие-то секреты, мои дорогие близнецы. Но и чужие секреты тоже. По аркану башни мы должны действовать, потому что меняется, вот если мы говорим, что прояснится, может быть, меняются законы, потому что башня – это у нас всегда прообраз структуры, порядка, закона, кстати, тоже. Меняются законы, меняется как мироуклад, какой-то порядок. Раньше мы от этого зависели, может быть, а тут это меняется, и уже зависимость у кого-то кончается. Или, ну, заканчивается какой-то период, когда вы не могли, ну, поступить как-то по-другому. И это все происходит очень быстро.
Но есть явно взаимодействие с структурами, организациями, официальными лицами. Но это уже в каком-то новом ключе. Это ваша жизнь, она как будто в новом качестве. Вам придется себя перестраивать, мои дорогие. Вот какая-то правда, безусловно, откроется. И я тут больше вижу известие, информация, или это именно бумага как документ, как новая точка отсчета. Ладно, давайте будем узнавать 3 знака судьбы, куда заведет судьба. Солнце, мои дорогие. Конечно, карта Солнца говорит нам, это ведь карта эго. Если мы тут опять в чем-то уверены, да, а на самом деле потом понимаем, что это наша ошибка. Поэтому ни в чем уверенным быть нельзя. Но вот такая перезагрузка, когда вообще ведь это карта ясности, мои дорогие, это карта жизненной силы, жизненной активности, это карта, когда сбываются наши мечты. По этой карте также мы можем сказать, что предстоит какой-то жизненный этап, месяцев 6-8, ну вообще это очень символично. Как раз пока там первые шаги Уран будет делать в вашем знаке зодиака. Это уже с заходом на май 2026 года, куда заведет судьба. Вот она туда как раз и ведет. Но ведь для вас-то, мои дорогие, ведь это какое-то удивительное время. Думать придется. Буква иврита соответствует голова. То есть не только где-то наши эмоции и эго, а вот надо думать. Но мыслительный процесс это как раз по вашей части. Но словно сама судьба желает для вас лучшего. Может быть, к концу этого периода, да, может быть, даже вот вы, мои дорогие близнецы, к тому моменту, когда вот это можно рассчитывать как подготовительный период. И подготовительный все то, что происходило с 7 июля и по 8 или до 8 ноября 2025 года. Это была какая-то перезагрузка для того, чтобы уже потом на 7 лет, может быть, когда с мая 2000, точнее с 26 апреля 26 года и на 7 лет Уран входит в ваш знак зодиака, и это реструктуризация вашей жизни. Структура, мы с вами говорим. Аркан Солнца тоже где-то об этом. Но это прояснение, это новое качество жизни. Но, может быть, карта подсказывает, тебе вот чему-то очень важному нужно сейчас уделить внимание. Что вам хотят передать высшие силы, и это как знак судьбы. Вот я говорила, да, вот есть какая-то персона, ну точно, с которыми вам нужно продолжать общение или выстраивать правильные какие-то отношения. Это надежные люди, пусть это будет один человек, и для вас вот как будто с этим человеком вы сможете осуществить, или это будет ваша группа поддержки даже в одном лице, когда вы сможете вот этот переход, мои дорогие, осуществить как-то, ну, попроще или помягче, или, ну, если правда у вас серьезные карты, у кого что тут выпадает. Но тогда вот это по двойке монет, это то сотрудничество, которое продолжится потом в каком-то новом качестве. Но сейчас для тебя люди надежные. Да это основа твоего жизненного благополучия, близнецы. Вот об этом нам говорит карта. Кстати, карта говорит, придется быть легким на подъем, придется что-то пересматривать, переигрывать. Двойка пентаклей – это всегда, ну, и какие-то альтернативные действия, когда это не мы где-то захотели. Нет, эта карта отчасти связана с внешними событиями. Когда мы получаем информацию или какое-то предложение, или что-то слышим, нам нужно обязательно это перепроверить. Или попробовать себя в каком-то новом деле. Вот тут именно проба пера, как будто, да, в этом вы раньше не участвовали, а теперь попробуй. Попробуй, может быть, примерь это творчество, или эту работу, или эту занятость на себя. Вверху шестерка монет. Дипломатия, да, взаимодействие. Да и по сути двойка монет – это ведь тоже баланс и надежные люди. Какие возможности открываются? Ну, вам полный вперед. Вообще, это карта успеха, мои дорогие, колесницы. Какие возможности? По части личной жизни это уж точно. В левом верхнем углу у нас идет знак рака. И у нас сейчас с вами Юпитер в раке. Правда, пусть один человек, но самый надежный. Для вас это просто архиважно. На кого вы в самую какую-то
предсказуемую минуту или момент можете положиться. Вот как будто все карты говорят, что у тебя такой человек есть. Ну, как береги его, потому что, кто знает, может быть, по этой колеснице это какой-то проект, который вы вместе задумаете и воплотите в жизнь. Для кого-то из вас переезд по части дома, правда? Какие возможности открываются. Но, находясь в каком-то новом месте, значит, это как новые контакты, новые люди, мои дорогие. По этой карте, может быть, и преодолеть вам еще придется некоторые как барьеры. Почему так говорю? Потому что у нас хет, буква иврита, расположена в правом верхнем углу. И это как мы можем упереться словно в какую-то стену. И если мы думаем, что нам прямо одним махом надо ее перемахнуть, так не получится. А если мы разобьем вот так вот ступенчато, как будто мы подошли к этому забору, да, а не просто с этой точки, где мы сейчас, вот взяли так, перепрыгнули. Нет, тут надо быть реалистом. Но перелезть мы этот забор можем, преодолеть мы это можем. Вот тут идет по колеснице как будто и преодоление. И буквально высшие силы вам помогают. Карта успеха и карта ясности. Карта выбора правильного направления. Карта движения, карта скорости. Это то, что вам нравится. Поэтому тут неограниченные возможности. В зависимости, поскольку старший аркан, может быть от того, как вы с чем-то тут правильно разберетесь или определитесь. Перекладывайте на себя, мои дорогие любимые близнецы. Я благодарю за то, что вы смотрите мои видео, за ваши добрые искренние комментарии. Оставайтесь со мной, подписывайтесь на мой канал. Я вас люблю, и вы будьте счастливы, будьте любимы всегда.